Добрый день! 15 июня 2016 года. Мы, как всегда, в студии СБ Бай. И, как всегда, у нас любопытная тема и интересный профессиональный собеседник по этой теме. Сегодня мы продолжаем разговор о храпе. Чем опасен храп и как от него избавиться. И для того, чтобы все-таки от него избавиться и узнать о нем побольше, мы пригласили уже второй раз Жанну Викторовну Колядич. Она же ученый-секретарь Республиканского научно-практического центра отоларингологии, она же кандидат медицинских наук, она же врач высшей категории, да? И она же еще вдобавок ко всему этому большому поезду сомнолог. Можно же уже так сказать? Думаю, да. Думаю, да. Жанна Викторовна, продолжаем наш разговор. У нас уже есть вопросы наших зрителей. У нас остался один или два вопроса еще с прошлой нашей встречи. И я предлагаю продолжить разговор уже сегодня не о воспалительных заболеваниях, хотя если это будет нужно, то милости просим, да, но сконцентрироваться на храпе, который, к сожалению, в прошлый раз мы так не рассмотрели с разных сторон, хотя коснулись достаточно уже так серьезно. Итак, вот с точки зрения отоларингологии, храп. Что это такое и почему все-таки первично отоларингология в исследовании этого процесса и в помощи при необходимости? Что хотелось бы сказать? Да. Храп – это всего лишь звук. Звук при прохождении воздушной струи во время дыхания. Слушайте, как красиво, да? Это почти как музыкальный инструмент. Да. Поэтому нужно различать храп богатырский и радоваться, может быть, где-то этому храпу. Храпит человек, живет и дышит. И различать патологический храп, который может быть предвестником заболевания. А именно, в частности, в контексте храпа, чем занимается лор-врач, это синдром обструктивного апноэ во сне. То есть, когда имеется препятствие воздушной струе, спадаются дыхательные пути на каком-то уровне, и человек какой-то промежуток времени не дышит, что может привести к фатальным последствиям. Вот именно этой проблемой и занимается лор-врач. Почему именно, казалось бы, первично еще моя профессия? Я прошу прощения, я просто маленькое дополнение, потому что этой же проблемой занимаются и неврологи. Врачи всех специальностей практически занимаются. В прошлый раз мы говорили даже о гинекологах. Да, То есть урологи, гинекологи – это врачи всех специальностей. Но почему все-таки лор? Объясняю, потому что мы выполняем диагностику этого заболевания и определяем уровень обструкции или уровень, за счет чего человек храпит. Мы можем выполнить эндоскопию верхних дыхательных путей. И не просто эндоскопию дыхательных путей, а в медикаментозно индуцированном сне. Потому что одно дело – это человек в состоянии бодрствования, и совершенно другое дело – человек спит. Как мы это проводим? То есть с помощью гибкой оптики осматриваются дыхательные пути. В это время по определенной схеме, она стандартная во всем мире, эта схема. То есть, чтобы не думали наши зрители, что у нас там в деревне так, а у них в деревне так. Абсолютно стандартная процедура. Это протокол. Протокол. Предложена в 1991 году в Королевском госпитале в Лондоне. И с тех пор получила развитие широкое. Она входит в протокол исследования всех стран. Вот именно что. Под контролем деятельности мозга, то есть эхоэнцефалограммы, для того, чтобы мы видели, что это действительно сон. И мало того, мы видим фазы сна, то есть поверхностный, либо глубокий сон. И мы вначале в поверхностном сне осматриваем дыхательные пути, затем в глубоком. Подождите, так что, во время сна, это все происходит во время сна? Конечно. Человек спит. То есть человек спит, а вы, значит, там приборчиками с помощью оптики, да, и определяем уровни обструкции. У одного человека их может быть очень много. Стандартная классификация применяется в мире две. Мы приверженцы европейской классификации и пользуемся ей. То есть это вначале определяются уровни обструкции, их всего 4. Это полость носа, носоглотка, это орофарингеальная область, это гипофарингеальная область, ларингеальная, а затем смотрим за счет каких структур именно. И с помощью этого мы можем понять, можем ли мы выполнить хирургические методы лечения, либо только консервативные.
То есть возможно лечение храпа и консервативным медикаментозным путем? И апноэ тоже. И апноэ тоже? Да, потому что существуют приборы, к примеру, которые меняют положение языка. Это всевозможные ортодонтические накладки. С помощью выдвижения языка меняется его позиция, соответственно, воздушная струя проходит гораздо легче. Основной же метод лечения консервативный – апноэ, и даже в некоторых случаях храпа с выраженной дневной сонливостью, когда имеется выраженное превышение индекса массы тела, это консервативный метод, который называется СИПАП-терапия. Это метод... Ну, модный нынче, вот да, это самая СИПАП-терапия. Да. По европейскому протоколу лечения этого заболевания он является первой линией, которую мы обязаны предложить пациенту перед хирургией. Но мы должны тогда сказать два слова о СИПАП-терапии, поскольку не все наши зрители об этом знают. И это, в общем-то, относительно новое достижение медицинских технологий, неинвазивных медицинских технологий. Оно не совсем новое. Да. Создано, этот аппарат, где-то в 50-х годах прошлого века. Но просто сейчас он настолько комфортен и удобен для применения, что за счет этого нашел вот такое широкое применение. Что это такое? То есть, когда спадаются дыхательные пути на каком-то уровне, аппарат воздухом индивидуально раздувает эти дыхательные пути. То есть это как дыхательный аппарат, компактный, маленький, удобный. Компактный. В чем минусы этого аппарата? Что нужно одевать маску. Конечно, это не совсем удобно некоторым людям, с этим нужно спать. Маска бывает назальная, то есть только в нос подается. Да. Если же у человека во время сна западает язык, то есть отваливается как бы челюсть, такое тоже бывает, то есть носоротовая маска, которая одновременно и поддерживает челюсть. Я так понимаю, что это действительно такое вспомогательное устройство, которое за счет избыточного давления извне поддерживает как бы тонус мягких тканей и не дает этим самым мягким тканям впасть в то состояние, которое мы называем храп. Принципиально, понимаете, в чем ведь основная, скажем, вот если сказать в двух словах, почему возникает, допустим, спадение дыхательных путей? Это могут быть или измененные анатомические размеры, и врожденные в том числе, к примеру, кисты какие-то носоглотки, сращения, все что угодно, маленькие узкие носовые ходы, большие небные миндалины, большая язычная миндалина, особенное расположение черпало-надгортанных складок, которое затрудняет прохождение воздушной струи. А может быть, и вот об этой причине нужно тоже говорить, когда по каким-то причинам снижен тонус глоточной мускулатуры, а тонус глоточной мускулатуры может быть снижен в связи с нарушением тонуса ядер в головном мозге. То есть подается недостаточный стимул на дыхательные пути. Это может быть и вследствие инсультов каких-то перенесенных, то есть когда нарушалось кровообращение в этой зоне. А может быть и за счет генетически детерминированной чувствительности к углекислому газу. То есть когда, соответственно, снижается кислород в организме, когда человек не дышит, да, повышается углекислый газ. А организм не реагирует на него достаточным образом, и за счет этого не приходит достаточной силы, стимул, и пути не раскрываются. Вот для таких людей это действительно аппарат, это спасение, потому что какими-то хирургическими методами решить проблему довольно сложно. Ну и хирургия, мы же с вами понимаем, что это крайний метод решения любого вопроса и в любой специальности, да? Это да. И мне хотелось бы сказать о хирургии отдельно. То есть люди приходят, и они думают, что что-то отрезав одномоментно, он ушел от проблемы на всю жизнь. Нет. Во-первых, существует мировой подход к этой проблеме, и под эффективным хирургическим лечением понимают снижение количества остановок дыхания или интенсивности храпа на 50% и более. Всего лишь. То есть вдвое снизить. А самый эффективный метод хирургического лечения по протоколу, существует определенный протокол,
когда несколько операций, несколько уровней обструкции, то есть это может быть 2, 3, 4 операции, самый эффективный, описанный по статистике, это где-то около 80%. То есть, если я правильно понимаю, прошу прощения, что, в общем-то, во-первых, хирургия не может быть панацеей. Мы и начинали с нехирургических методов, да, их много, один из них мы описали подробно. Но дальше, когда мы переходим к хирургии, мы тоже понимаем, что это не является стопроцентной как бы гарантией, да, абсолютно того, верно. что вот мы пришли, легли на операционный стол, абсолютно пришли умные верно. хирурги, раз, два, три, и все случилось. Абсолютно верно. И более того, хочу еще раз заострить внимание, что, как правило, это не одна операция. И после этого человек все равно должен наблюдаться всю жизнь. И хотя бы раз в год контролировать, выполнять полисомнографию или кардиореспираторный мониторинг для того, чтобы зафиксировать свое вот состояние организма во время сна. Какое количество остановок, какое содержание газа в крови. А хирургия, если говоря кратко, вначале начиналась как хирургия храпа вообще. Это предложил японский хирург Икимацу в 1952 году операцию девушке, которая не могла выйти замуж, молодая, по-моему, 27-летняя, именно по поводу храпа. Вот. Слушайте, маленькая вставка, чтобы тоже было вот японцы, да? Мы должны тоже озвучить, что, к сожалению, по разным данным, храпом на земном шаре страдает, некоторые авторы говорят, что после 40 до 80%. То есть, а в среднем цифры колеблются от 30, где-то так, да, до 40% у мужчин, и где-то колеблются от 10 до 20% у женщин. Но с возрастом все эти цифры и проценты растут и выравниваются. Да. И это очень серьезная проблема. И вот как раз настолько серьезная, что, опять-таки, поддержит ли моя гостья сегодня эту цифру или нет, но я вычитала, что до 20% разводов в зрелом возрасте, да, это по причине болезни жены, и в перечень этих болезней доминирует храп. То есть проблема очень серьезная, поэтому и японцы спохватились, я так понимаю, в 1952 году. А объясню почему. И вот он предложил операцию, и на тот момент понимание этого заболевания считалось, что это обусловлено за счет изменений структур глотки. Он удалил миндалины и удалил небо. Но начались другие проблемы, осложнения хирургии. То есть пища стала поступать в нос, ком в горле бесконечный. Хирургия имеет осложнения. Есть такое понятие, вот как я сказала, назофарингеальная недостаточность, а самые худшие осложнения вот, хирургии глотки – это назофарингеальные стенозы. И мы очень много видим в нашей стране. То есть назофарингеальные стенозы – это когда мы, наоборот, хотели расширить, сами сузили за счет рубцовой ткани. За счет того, что мы не можем предсказать, как формируется рубец у многих и многих людей. Да? Это очень сложная и опасная проблема. Абсолютно верно. Поэтому в настоящий момент хирургия собой что представляет? Это не отрезать, а это каким-то образом расширить. Операций очень много. К примеру, вот касаясь, опять же, хирургии глотки. То есть мы должны укрепить, чтобы оно не болталось, да, и расширить. А мы во время эндоскопии смотрим, а за счет чего мы можем расширить, что мы можем удалить, чтобы расширить пространство. Конечно, как правило, мы расстаемся с небными миндалинами. Просто не потому, что они плохие, а потому, что они расширяют просвет дыхательных путей. И проводим переконфигурацию неба. Мы ничего не отрезаем. Мы делаем, чтобы оно было нормальное по своему виду внешнему. По анатомии. Да, по анатомии. Не меняем, но расширяем. Поэтому вот такие операции – это самые современные. Кроме того, очень много вначале было операций, связанных с языком. Потому что это проблема, особенно в зрелом возрасте, западения языка. Одна из причин западения языка – это, как ни странно, когда не дышит нос. Когда не дышит нос, открывается рот, меняется позиция челюсти, западает язык. И раньше как делали? Иссекали какой-то объем языка. Опять же, получили много проблем, вплоть до атрофии языка, когда человек мало то, что не может говорить, он не может кушать. Вот. Поэтому сейчас эти операции заменили любыми операциями, которые бы выдвигали язык. И вот мы в Беларуси проводим операцию по фиксации подъязычной кости. То есть, меняя положение подъязычной кости,
мы меняем положение языка. То есть и расширяем дыхательное пространство? Дыхательное пространство. Опять же, я не могу сказать, вот это лично по моим пациентам, у нас порядка 75% успех данной операции. Это опять же, хороший. по индексу Шер, то есть снижение на 50% и более. Это приличный, конечно, индекс снижения. Но он как минимум на европейском уровне. Да, но вот вы затронули тему Японии. Япония, Корея, все, я не знаю, можно ли так сказать, азиатские страны. Можно сказать, что это азиатские страны, да, Юго-Восток. Да, то есть вот у нас статистика просто делится: азиатские страны, европейские страны. В азиатской популяции гораздо выше уровень заболеваемости, потому что у них изменены костные соотношения. И просвет, сужение мы имеем не только за счет мягких, а за счет костных тканей. Поэтому у них есть еще операции, которые у нас пока единичны в нашей республике. У нас все-таки европейская популяция превалирует. Это операции по выдвижению нижней и верхней челюсти. Они, конечно, очень непростые операции. Я бы даже сказал, достаточно сложные операции. Сложные, да? И также имеют осложнения. Потому что меняется положение височно-нижнечелюстного сустава. Поэтому это очень большая работа ортодонтов и до операции, и после операции. Потому что человек просто может и не храпеть, но рот открыть не сможет. Да, Жанна Викторовна, на самом деле, действительно, вот я понимаю, как бы делая вывод вот предварительный сейчас из нашего с вами разговора, я понимаю только следующее, что действительно наука не стоит на месте, и мы уже во время сна пациенту лезем оптоволоконной оптикой и исследуем состояние слизистых, потому что адокулюс, да, никто Конечно, не отменял. конечно. Адокулюс – это когда не компьютерный томограф, а глаза видят ту проблему, которая существует. Но я также понимаю, что разобраться во всех этих хитросплетениях, я имею в виду уже не терапевтическую, а хирургическую часть, конечно же, может только доктор, или, как в прошлый раз мы с вами обсуждали, содружество докторов разных специальностей. И вот то, что вы сегодня говорите про хирургию, это, естественно, дополнение, да, к тому, что мы уже немножко рассказали, о чем мы уже поговорили, да, это и гинекологи, да, это эндокринологи, повторяю, это неврологи, и когда каждый специалист со своей стороны найдет, да, или постарается найти ту ключевую причину, вот тогда начинается успех. Но, тем не менее, я так понимаю, в любом случае, все эти специалисты, все это множество работают вместе. Безусловно. Для того, чтобы достичь уже вот этого самого результата, отсутствия храпа, который, конечно же, опасен и для здоровья, и даже, можем сказать, для жизни. По статистике американской, смертность от тяжелой степени апноэ, по их данным, около 37%. Остановка апноэ, остановка дыхания, да, и вот 37%, да, это очень это во сне. высокий уровень. Мы-то думаем, что смерть во сне – это счастье. Да, а Ну, то есть, это, знаете, вот легко человек ушел, да? А на самом деле это большая трагедия, потому что он мог просто не уйти никуда, а продолжать жить, да, если бы вовремя обратился к врачам, и вот это самое обструктивное апноэ, да, не стало причиной его, я бы сказал, даже не смерти, а гибели. И вы правильно сказали, то есть и заострили на этом внимание, что одного пациента в данном случае лечат, может быть, 5 врачей. Потому что если мы провели диагностику, определили, что да, есть снижение чувствительности хеморецепторов головного мозга к углекислому газу, мы отправляем к неврологу. Безусловно, мы видим, проводя исследования, какие-то кардиологические проблемы. Мы отправляем к кардиологу. Мы видим метаболический синдром, это эндокринолог. И все вместе принимают участие в лечении этого пациента. Это ключевые слова, я прошу всех обратить на это внимание. Да. Да, не способен оказать помощь этому пациенту. Даже если, вот казалось бы, хорошо, подобрали СИПАП-аппарат. Мы решили, что нет, мы не можем помочь хирургически, очень высоки риски хирургии и минимален эффект от хирургии. Подобрали СИПАП-аппарат. Хорошо, казалось бы, кто дальше его должен наблюдать? А дальше получается тот врач, чья проблема больше. Может быть кардиолог, да. Может быть невролог. И он постоянно оценивает динамику, как изменились дыхательные пути, потому что они меняются в процессе жизнедеятельности. Отоларинголог. Отоларинголог.
И вот тогда же, опять-таки, обратный процесс. То есть не только идет процесс от отоларинголога, да, к кардиологу. И кардиологи уже заинтересованы в лор-врачах, да, в отоларингологах. Наши, они именно и присылают. И дружат, и любят вас. И дружат. И действительно мы работаем, все вот врачи, в тесном тандеме. И вот еще хотелось бы заострить внимание, то, что я вам кратко сказала до начала нашей беседы, что не существует какой-то одной методики. Или одной панацеи. Ее нет. Оперируем, как правило, как минимум мы оперируем нос, потому что перегородка носа, даже при минимальных искривлениях, она может вызывать храп. Почему? Потому что воздух приходит с одним давлением в каждую ноздрю, а если есть где-то искривление, он выходит с разным на небо, и небо дребезжит за счет этого. Получается, нужно постараться выровнять вот это давление, чтобы небо не дребезжало. Кроме того, вот, к примеру, очень популярная методика имплантации мягкого неба. Смысл этой методики в укреплении. Раньше укрепляли рубцами. То есть каким-то образом пытались сделать насечки на небе для того, чтобы сформировать рубцы. Более жесткую конструкцию. Да, более жесткая конструкция. Но к чему пришли? Рубцы слабеют со временем. А бесконечно рубцевать небо не будешь, потому что опять же шли по этому пути. И к чему пришли? К атрофии неба. Когда его можно только иссечь, оно совершенно не выполняет свои функции. Поэтому вот эта имплантация, это из того же материала, что делали клапаны сердца. Устанавливаются, они как зонтик поддерживают. Методика сама по себе хорошая, но она в комплексе с чем-то применяется. То есть, к примеру, удалить миндалины – имплантация мягкого неба. Переконфигурацию провести неба и укрепить его имплантами. Но методика, как и все, имеет какие-то ограничения. К примеру, возраст. Имплант должен для того, чтобы он реализовал свою функцию, находиться в мышечной ткани. С возрастом мышечная ткань заменяется жировой. Поэтому эффекта вот такого ожидаемого выраженного может и не быть от этой методики. Более того, люди должны быть предупреждены, что это инородное тело. Оно что может? Вывалиться. Понимаете, в различном периоде, что и лично по моим наблюдениям, и по данным литературы, бывает, и я не скажу, что часто, по моему опыту, в период до месяца где-то около 5%, и редко, очень редко, это единичные случаи, на моей практике это было 3 раза, хотя операций таких сделано очень много. В долговременной перспективе, после года, то есть за счет вот этой неба перерастягивалось, за счет поднимания резко. За счет этой конструкции, да, и оно само выдавливало, получается. Но то, что она должна была методика сделать, то есть создать фиброзную капсулу, она уже сделала, поэтому это уже в долговременной перспективе можно уже и удалить. Ой, Жанна Викторовна, как вы хорошо все говорите, как складно, но я думаю, что мы напугали сегодня немножко наших зрителей, опять-таки, хирургической стороной вот этого процесса. Но, опять же, вот без этого тоже нельзя, и нужно понимать, что все-таки окончательное решение, понятно, что за пациентом, но предварительно окончательное решение все-таки сначала должен предпринять врач, потому что вот он на острие вот этих всех знаний может оценить ситуацию и предложить оптимальный вариант пациенту. Но обратного пути, вот когда пациент приходит, вот сделайте мне вот это, и требует, как у нас часто бывает, прочитав модный журнал, глянцевый журнал, вот это, конечно, в этой ситуации, ну, как бы невозможно в принципе. Так. В этом и задача врача, вот эти категории, разные категории пациента разделить. И обязательно нужно всегда говорить о проценте успеха операции, да. О рисках и осложнениях. Потому что вот это как раз является камнем как бы многих жалоб, да, когда люди думают, они идут с надеждой, ожидания не соответствуют полученному результату. Да. Где-то не хватило информированности. И это, опять-таки, обращаемся к нашим коллегам, что, уважаемые коллеги, пожалуйста, не забывайте рассказывать более подробно
пациентам о тех проблемах, которые могут возникнуть. Да, я понимаю, что вы на эйфории хирургического успеха, и кажется, что все должно быть хорошо. Но лучше предупредить, потому что, еще раз повторяю, проблем с непониманием, с конфликтом интересов в данной ситуации очень много. Очень и много. они на ровном месте, потому что понятно, что нету, повторяю, единого метода, да, который обеспечивает стопроцентный успех в борьбе с этим непростым процессом. У нас вопросы, и время поджимает. С удовольствием отвечу. Давайте попробуем ответить. Но у меня, кстати, из Фейсбука один вопрос. Вот я большой любитель пива и не знаю, что делать. Когда пиво не пью, не храплю. Когда выпиваю, жена с ума сходит, и ночь уходит в ссору. Вот после принятия алкоголя любого, и пива, и вина, и более крепкого алкоголя, храп будет 100% у всех. Потому что это химическое воздействие на слизистую, банальный отек. Поэтому могу посоветовать уходить в другую комнату или не пить пиво. Или вы уезжать на дачу, сейчас вот такое время хорошее. Ну или еще, опять-таки, шутейный вариант. Если вы хотите поссориться с женой, то выпейте пиво и ложитесь спать, и все у вас получится. Но я думаю, что не только с женой, я думаю, что от этого страдают и дети, да, и родители, если вы живете с родителями. То есть выбор за вами. А может быть, еще один совет, там, если уже хотите, то как-то так, чтобы в одиночестве или на стадионе, нет, тоже нельзя на стадионе, где все орут и ничего не понятно, то ли храпишь, то ли орешь. Отказывайтесь в пользу здорового образа и стиля жизни, и вы не прогадаете. Итак, вопросы. Здравствуйте, в прошлый раз пропустили мой вопрос, извините. А у нас проблема, у нас на работе тонкие стенки между кабинетами, и в соседнем мужчина постоянно чихает. Больше года и каждый день с периодичностью в 2-3 часа. Я беспокоюсь за коллегу. Может быть, ему нужно к врачу? Сходишь, к врачу сходить? Или это у него от курения и ничего страшного? Он именно чихает, а не кашляет. Расскажите, пожалуйста, что делать? Я покажу коллеге ваш ответ в программе, и вас-то он точно послушает. Спасибо, Евгений. Слушайте, такая забота о ближнем. Да. Поможем чем-нибудь? Конечно, поможем. Банальное обследование нужно пройти. Сдать кровь на общий иммуноглобулин Е, мы посмотрим просто, нет ли аллергии. А если выявим уровень повышенный иммуноглобулина Е, что будет свидетельствовать о аллергии, а я понимаю, это кабинетный работник, он сидит с бумагами, и первое, вот, что просится, это действительно какой-то, может быть, на клеща, может быть, на пыль. Поэтому это банально исследовать. Сдается кровь на пищевую, то, что мы кушаем, и респираторную, то, чем мы дышим, панель аллергенов. Вот. Кроме того, если человек курит, если он много курит, то он даже просто от этого может чихать. Потому что это постоянное раздражение слизистой. Поэтому, может быть, стоит пересмотреть вот эту свою привычку. Ну и опять же, нужно не забывать, что вот чихание само по себе не очень безобидный, это я уже говорю как невролог, да, не очень безобидный процесс, потому что при чихании кратно повышается внутри черепное давление, и это может привести, особенно уже не в молодом возрасте, вот тем самым трагичным последствиям под названием инсульт. И поэтому, пожалуйста, не относитесь серьезно ко всем ни к каким-то нестандартным проявлениям в организме, да, будь то чихание, будь то кашель, да, если это выходит за какие-то понятные рамки, то надо, конечно, идти к врачу без разговоров. Добрый день. А нужно ли делать профилактический осмотр на серные пробки? И как понять без похода к врачу, что проблема есть? Спрашиваю, потому что у меня часто в ушах звенит. Виктор, 43 года. Ну, звон в ушах и серные пробки – это совсем разные вещи. Это два разных оркестра. Да. Серные пробки, вообще организм у нас очень умный. И система у нас самоочищающаяся, то есть образовываться их не должно. Если они образовываются, значит человек либо в каком-то запыленном помещении, либо постоянно палочками лазит, чего делать нельзя в ушные проходы. Опасно. Да, и более того опасно. Можно повредить барабанную перепонку, это ссадины, это грибковая инфекция. Этого не нужно делать. Поэтому вот это нужно подумать. Если он это делает, отказаться от этого. Оно постепенно все придет в норму. А вот если звон в ушах, вот здесь следует разобраться, и разобраться действительно серьезно, потому что это называется в Европе тиннитус. То есть он бывает субъективный шум, а бывает вызван какими-то заболеваниями. Чаще всего это признак гипертонической болезни.
Потому что внутреннее ухо кровоснабжается артерией. Если сужается она на фоне давления, просвет ее, то мы слышим разные частоты, звон, какой-то... Какие-то артефакты наступают. Да, артефакты. Да. И это может быть предвестником и симптомом вот этого всего. Поэтому нужно сходить как минимум и выполнить аудиограмму. Аудиограмма покажет, есть ли какие-то нарушения питания внутреннего уха или нет, скажем так, потери какие-то. Они же сразу видны на аппарате и наступают. И кроме того, обязательно обратить внимание на артериальное давление. Да, потому что вот этот самый атеросклероз, да, в том числе и головных сосудов, может быть причиной не только вот звона, но, повторяю, может быть предвестником очень серьезных осложнений, которых лучше предупредить и избежать. Может быть, звоном будут вот именно как риск инсульта, а всего лишь звон у человека. А всего лишь звон. Дальше. В каком положении лучше спать, чтобы не задохнуться во сне от храпа? Если стоит вопрос задохнуться, значит, нужно бежать и выполнять полисомнографию. Вот то, о чем мы говорили и в первой программе, и исследование сегодня. Организма во время сна. Потому что раз человек о таком говорит, то надо определить количество эпизодов остановки и не думать, что это какое-то безобидное заболевание, а затем уже с полисомнографией идти к лор-врачу. А лор-врач у нас утверждена согласно протоколам последовательность действий, он осмотрит и дальше запустит этот процесс диагностики. Значит, нам пишет Эдуард Константинович. Здравствуйте, у меня нервная работа и часто на ночь принимаю снотворное, но очень сильно храплю. Недавно прочитала, что при хроническом храпе нельзя принимать успокоительное. И что мне делать? Без таблетки спать не могу, а с таблеткой можно не проснуться. Правильно пациент, вернее, человек, который Тут я прошу прощения, сразу же ответ. Народ между собой общается. Посоветуйте вашему соседу бросить курить. Если не соглашается, то предложите ему посетить отделение неврологии в местной больнице. Пусть увидит последствия инсульта у курильщика вживую. Но это скорее рекомендация к предыдущему вопросу. Но мы вернемся к Эдуарду Константиновичу. Сильно храплю, снотворные, да или нет? Действительно нельзя. Потому что в чем ведь я только что рассказывала причина заболевания? В том, что слишком расслабляются дыхательные пути, за счет чего спадаются. Принимая снотворный препарат, мы опять же усиливаем их расслабление. А мало того, мы снижаем, получается, контроль центральной нервной системы за верхними дыхательными путями. Поэтому здесь первое, что пройти обследование, вот то, о котором я говорила выше, а во-вторых, все-таки попытаться наладить гигиену сна. Потому что очень много зависит от гигиены сна. Если смотреть ужастики на ночь, если действительно менять, постоянно ложиться в разное время суток, нужно заботиться о себе. Каким-то образом прогулки вечерние, стимуляция, то есть входить в сон более здоровыми способами, а не с помощью каких-то химических веществ. Ну, сказать, если уж по-честному, то наш народ, в том числе и ваш покорный слуга, ленивс. И поэтому убедить в том, что надо где-то часик, полчасика уделить внимание подготовке ко сну, как бы я боюсь, что не удастся, но напоминать об этом нужно. И мы напоминаем, да, что введение в сон – это тоже целая наука, и с возрастом, конечно же, человек должен отработать именно свою индивидуальную методику. Кто-то засыпает от полчашки мятного чая, кто-то засыпает, пропарив ноги в горячей воде, кто-то хорошо засыпает, прогулявшись там возле дома, да, то есть это у каждого индивидуально, ну и тогда это может быть опять-таки профилактикой, в том числе и храпа, да, о котором мы сегодня говорим. К сожалению, время... Да, вы правильно сказали, нет таблетки здоровья, нет таблетки счастья, это все индивидуально, сам то, что ты себе сделаешь. Да, последние заключительные слова для наших зрителей и слушателей по поводу храпа, чтобы могли посоветовать в целом. Ваши пожелания как отоларинголога, как сомнолога, и мы уже тогда поставим точку в нашем разговоре. Я хочу сказать, что нужно любить себя, идти к врачу и попытаться разобраться в любой проблеме, и ни в коем случае себя не запускать. И каждому пациенту желаю найти его врача, потому что не каждый пациент может общаться с конкретным врачом. Нужно найти контакт, взаимопонимание. Только в таком случае будет успех от их, так сказать, общения.
и попытаться вникнуть в свою болезнь, разобраться в ней. Тогда будет просто и пациенту, и врачу. Присоединяюсь к пожеланиям нашей гости, выражаю благодарность Жанне Викторовне за ее содержательный рассказ. Я думаю, что это не последняя, это вторая, но не последняя наша встреча. И, безусловно, я хотел бы поздравить накануне Дня медиков всех врачей, всех медсестер, всех санитарок, всю службу вспомогательную, которая работает на здоровье людей, с наступающим праздником Днем медика, и пожелать всем вам также здоровья, как и вы желаете это здоровья пациентам. Ну, а мы будем по мере возможности рассказывать и о новинках, да, которые в разных областях постепенно входят в нашу и врачебную, и в жизнь пациентов, да, и будем вместе с вами пытаться и пробовать, и достигать здоровья каждый вот в себе. А потом уже не будем ругаться ни на врачей, ни на медсестер, а будем просто более ответственны сами за свое здоровье. Тогда все у нас получится. Будьте здоровы, и особая благодарность еще раз вам. Спасибо большое.